Что ж, всем еще раз очередной и внеочередной привет. Поскольку я в кадре, поскольку я в рабочке, поскольку где-то там происходит какая-то шумиха, это говорит о том, что да, здрасте, вы опять на печах, вы опять с нами, это опять Артем Осипович, Беларусь, печки-лавочки, поэтому, коль уж вы меня смотрите, значит будем сегодня заниматься опять же кладкой печей и каминов. Расскажу и покажу, что у нас есть. У нас есть вот такая вот комнатка, в которой будет стоять каминопечь. Она будет стоять у нас вот здесь. Каминопечь будет 3 на 3 кирпича. Почему я недолюбливаю эти размеры? Сейчас я вам вкратце, наверное, об этом расскажу и покажу. Смотрите. Если взять 3 кирпича и составить их вплотную, вот так. Надеюсь, там это будет все видно. 3 кирпича, составленных вплотную, составляют у нас 75 сантиметров. Это одна сторона печи, один ряд печи. Следующий ряд, как вы понимаете, должен идти уже в перевязку. Следовательно, вот так и вот так. Я надеюсь, это понятно. Также составляем их вплотную. Прилаживаем рулетку и понимаем, что у нас здесь 74,5. Если оставлять раскладку именно в таком виде, как она есть, давайте вот еще раз вам покажу. Здесь упор 74,5. Здесь упор 75,5. Какого хера даже 75,5? Значит, какой-то из кирпичей больше, чем надо. 25. 25,1. 25,2. О, видали? Размеры как пляшут. Для того, чтобы эти стенки и швы были красивыми, нам необходимо что? Нам необходимо в каждом ряду срезать кирпич на полсантиметра, для того, чтобы выровнять этот размер. Чем мы, в принципе, будем заниматься. Понимаете, о чем я? То бишь, все вот такие печи, которые с ровным размером. Некоторые люди не загоняются, они просто делают более толстый шов, да и как бы бог бы с ним. На 2 шва раскинули по лишних 2 миллиметра и слава богу. Мы же так не делаем, мы не выбираем легких путей, поэтому мы будем срезать с кирпича по полсантиметра обязательно, для того, чтобы выровнять эти ряды, чтобы шовчики были примерно одинаковые. Вот как. С чем будем работать? Ну, это витебский кирпич, про который вон он валяется. Плюсом на карнизные кирпичи будут у нас идти шоколадные. То есть вот такой вот шоколадный кирпич. Работаем 2 станками. Первый — это наш новый Хельмут, который нам очень нравится. А второй — это наша Husqvarna старенькая. Радиус, блядь, как шумно здесь. Радиус на кирпиче мы выбираем нашим самопальным станком. Это все в пыли, в грязи. В общем, все как нам нравится, все как у нас обычно и происходит. Поэтому карнизы у нас будут, 2 карниза будет нижних стартовых из шоколада, потом 2 центральных из шоколада, и оконцовка опять же будет из шоколада. Плюс будем делать шоколадные полочки. То бишь все по красоте, все как мы любим. Поэтому, если вам интересно, оставайтесь с нами. Если вам по кайфу то, что мы делаем, заваривайте себе там чай, кофе, что угодно. Следите, комментируйте, делитесь, распространяйте данные ролики. Подписывайтесь обязательно на меня либо в YouTube, либо Яндекс.Дзен. Мы продолжаем, но будь вместе с нами. Буду все показывать, все рассказывать. Ну и вот, первый ряд сделан, первый ряд выложен, диагонали пробиты, внутрянка вся
заложено бутератом, поскольку у нас пол будет подниматься еще на 7 сантиметров или 8. Там написано, поэтому это был чисто первый бутовочный ряд. Размер по первому ряду у нас, как видите, 93 сантиметра, 93 на 93. Такой вот квадратик. Следующим сойдется он уже 84 на 84. Поэтому на данном этапе первый ряд устаивается. Завязываем углы второго ряда. Причем углы второго ряда уже будут делаться из шоколадного кирпича. Уже все, это будет видимая часть печи, поэтому это будет уже из шоколада. Вот так. Поскольку второй ряд, как видите, уже сделан, ну как бы второй карнизный ряд. Первый мы не считаем, потому что он будет спрятаться под полом. Поэтому первых два ряда карниза мы сделали. Опять же, произвели забутовку внутренней части всей. На следующем ряду, то бишь сейчас мы наш размер от сих до сих свели в нужный для нас. Нужный для нас, с учетом того, что я объяснял про резку кирпича, про то, что необходимо срезать по полсантиметра с двух кирпичей. Нужный размер у нас 75 сантиметров. Это вот то, что должно быть. Поэтому на следующем ряду угловые кирпичи уже будут переходные, поскольку все 4 стенки нашей печки будут с выборкой внутренней, то все остальные кирпичи, вот отсюда будет такая выборочка, в обратную сторону сделана капелька, чтобы перейти от этого кирпича уже к радиусному углу, поэтому будет капелька. Но это на следующем ряду, это я завтра покажу обязательно. А пока вот то, что сделали. То есть следующим рядом уже будет ставиться поддувальная дверца. Но здесь уже будет как колосник, не колосник, а как зольник. Поэтому второй ряд вот такой вот. Так, друзья, давайте покажу, что происходит, что получается, что мы делаем, на каком этапе остановились в данный момент. Ну, первоначально, смотрите, стенки нашей печки растут, все поднимается, все выстраивается. Установили уже поддувальную дверцу. Формируем сам зольник. Это то, где будет падать всякий шлам, который есть у вас в печи, чем бы вы там не топили. Все будет валиться туда. По передней стенке установили зазор, сделали 2,5 сантиметра. Дальше он сойдется к 2. Сейчас нам необходимо вот в этом здоровом круге, квадрате, прямоугольнике сделать так, чтобы центральное отверстие получилось 190 на 230. Почему так? Потому что колосник 190 на 250. Но нам необходимо сделать бортики, на которые будет ложиться колосник по 1,5 сантиметра на каждую сторону. Именно поэтому мы делаем не 250, а 230. Поэтому сейчас первым рядом красного кирпича бутератного мы выходим в нужный для нас размер. И вторым рядом шамотом уже залаживаем и делаем красоту под посадочное отверстие для нашего колосника. Пока здесь такого особого, интересного, красивого, понятного ничего нет. Да, как я рассказывал, вот те карнизы, про которые я говорил, вот этот переход, капля, чтобы перейти на радиусный кирпич, на радиусный угол. Печка, повторюсь, 3 на 3 кирпича. На вид она вроде бы будет маленькая, но поверьте, температуры для этой комнаты она будет дать дорогу. Сзади, за счет того, что 2 карниза у нас сошлось, отступилось 9 сантиметров. То бишь сюда может даже свистать воздух для того, чтобы была некая конвекция. Это желание заказчика, это желание хозяина данного дома настолько близко придвинуть. Как по мне, так я бы либо сделал ее больше, на 4,5 кирпича, но заднюю стенку всадил в соседнее помещение, потому что за этой стеной гараж. Пускай бы задняя стенка прогревала гараж. Но такой задачи у меня не было. У меня задача сделать так, чтобы здесь было тепло, красиво и уютно. Что я, в принципе, делаю в данной ситуации. Хочу снять небольшой такой ролик для тех, кто говорит, что услуги печников, я уж не говорю за свои прям, что услуги печников очень дорого стоят. Вот так вот посмотрите, в каких условиях сейчас в данный момент работают ребята. На улице мороз, чтобы вы понимали,
на станках лед. Корка льда. А парни работают, не жалея рук. Посмотрите, все, блядь, хамуха в воде, все в снегу, все во льду. Это лучшая работа в мире. Поэтому, прежде чем что-то там говорить, за то, за что мы берем бешеные бабки, поработайте с нами. Я с превеликим удовольствием вас каждого возьму в бригаду. Ну а в отход от происходящего, от того, что там творится на улице, покажу, что происходит здесь. Да здесь толком ничего не происходит. Здесь подготавливается на сухую, разлаживается полочка. Не ленитесь разлаживать на сухую. Это очень важно для того, чтобы что-то подправить, что-то изменить, что-то подрисовать, что-то подчертить, что-то подрезать. Разлаживайте на сухую. Это правда, это очень важно. Поэтому в данной ситуации ребята выпиливают полочку, подготавливают. Я пока ничего не делаю, потому что не могу сделать завязку, потому что уже полки будут перекрытие и уже размер под топочную дверцу. Здесь, как я и говорил, уже сформировано 190 на 230. Шамотом также обложится, сделается шамотный под такого же размера под посадочное отверстие для колосниковой решетки. Поэтому поменьше ляпайте языком о том, что большие деньги, о том, что утраиваем, учетверяем. Работайте с нами за вашу, скажем так, сумму, за ваши хотелки. Давайте, только вы будете работать с нами. Согласны? Я думаю, вряд ли. Идем? Сергей, в свою сторону. Свою ниже. Вот. Пускай. Теперь Саша. Нормально. Резинка и по металлу. Вон, резинка у тебя. И все, по самой по металлу бери. Вот. Так вот. Вот так и происходит установка топочной двери. Просто базальт со всех сторон и садится. Дальше выравнивается уровнем. И все. Ну и в продолжение нашей строительной эпопеи, поскольку дверца уже стоит, боковые стенки выгнали до уровня перекрытия двери. Дверь буду перекрывать чуть позже, сейчас нужно заниматься футировкой. Перед футировкой весь топливник желательно, конечно же, вычистить, выцарапать, чтобы не было соплей, висящих на стенке. Повторюсь еще раз, раньше, вот так лучше будет. Раньше я показывал, как вдоль стенок ставить картон, обычный картон, сантиметр, либо полсантиметра толщиной, для того, чтобы создать зазор между красным кирпичом и керамическим, красным керамическим и шамотным. Все, уже заговариваюсь. Этот зазор, он необходим, он обязательный, потому что красный кирпич будет нагреваться чуть позже, чем шамотный. И шамотный будет брать на себя сразу всю температуру и будет раздуваться гораздо быстрее, чем раздувается красный, потому что до красного пока дойдет. Поэтому для того, чтобы шамот не расталкивал ваши стенки по всем сторонам, куда бы ему не хотелось, необходимо делать компенсационный зазор. Его лучше делать как минимум полсантиметра. Можно сантиметр, не бойтесь, стенки ваши прогреются, за это даже не переживайте, но компенсационный зазор обязательно сделайте. Я показывал, что можно делать с картоном, я делаю без картона, потому что я могу нормально вести внутреннюю кладку, не забрасывая раствор между красным и огнеупорным кирпичом. Правило футировки таково. Футировка должна
обязательно быть в перевязку, чтобы хотя бы 6 сантиметров перекрывалось предыдущим кирпичом следующего ряда. Вот, наверное, такие важные правила. Да, больше есть сказать нечего. На что вести кладку шамотного кирпича? Существует уйма и целое множество всевозможных и смесей, и мастик, и клеев именно для жаростойкого кирпича. Поэтому выбирайте, что вам нравится больше. Я использую мастику, потому что на ней получается минимальный, прям минимальный шов, там 1,5 мм, и меня этого вполне устраивает. Поэтому вы можете использовать все, что угодно, главное, чтобы это было для шамотного кирпича. Смотрите, чтобы не пропустить, чтобы не забыть. И запоминайте, чтобы запомнить. Перекрыли плитой 188. Это первое перекрытие. Второе перекрытие будет еще нахлест, перехлест кирпичами ША-8. Здесь, видите, такой спил сделали под 45. Здесь также спил под 45. Для того, чтобы огонь сюда красиво выходил, облегая, ударялся в эту стеночку, поднимался вверх. Поскольку задняя стенка в 10 сантиметрах от стены дома, для того, чтобы максимальное количество температуры и огня попало в наш дом, мы огонь будем перенаправлять на переднюю стенку, чтобы и здесь жар шел от топочной, и огонь ударялся именно в лицевую сторону. Сейчас здесь будет обвязка карнизом, таким же карнизом двойным, как был вон там у нас. Поэтому двойной карниз, обвязочка, еще одна закладка красным шамотным кирпичом. И дальше поднимание стен и уже установка так называемых рассечек, через которые огонь будет рассекаться. Эти рассечки будут также служить аккумуляторами, которые будут собирать в себе температуру и потом потихонечку, плавненько отдавать ее в дом. Кто молодец? Правильно, я молодец. Поэтому, если вам еще не скучно, если вам еще хочется посидеть здесь, сидите, смотрите, учите, изучайте. Мы только за. Вот так, наверное, лучше. Поскольку вся печка уже готовится к своему логическому завершению, такая вот она примерно получается, покажу то, что внутри. Это ж именно это важно. Внутри печка была разделена на равные каналы. Вот так вот и сверху вниз. Толщина этих стенок 6,5 сантиметров. Там 1, 2, 3 канала получилось. Здесь также 1, 2, 3. 1, 2, 3. Итого у нас 6 подъемных, 3 опускных. Эта вот часть, как обычно, сделана в виде колпака, потому что там снизу над перекрытием сделано расстояние в 6 сантиметров. Для того, чтобы более холодные газы проходили сразу и подворачивались, более горячие поднимались кверху. Для тех, кто первый раз это увидит и особо не понимает, как это все было, ребят, отсматривайте ролики, которые были до этого. Там будет все понятно. Просто показывать одно и то же постоянно и на этом акцентировать внимание, но это занимает очень много времени, а нужно работать, а не тратить время. Поэтому просто отсматривайте ролики, которые были сняты до этого, и вам реально станет все более понятно и ясно. Сейчас буду подготавливать перекрытие. Как перекрою первый раз, как разложусь кирпичом первым перекрытием, покажу, сниму. Потом покажу вторым. Сейчас нужно выставить карнизы. В общем, работы еще целая куча. Так, поскольку обещал показать первое перекрытие, показываю. Смотрите, первое перекрытие полностью сделано по всем сторонам, поскольку туда будет бить огонь. По всем сторонам, в данном случае у нас проложен это суперсил сантиметровый. Поэтому сейчас будет делаться вторая закладка. Она как раз будет ложиться так, чтобы перевязать все вот эти вот швы между собой, чтобы все было в перекладку вот этим вот швам. Это второй карнизный ряд. Он уже выставлен. Это и будет окончанием нашей печи. После последней закладки все это проливается глиной жидкой. И дальше уже с этого места идет дымоход. Дымоход здесь сечением 250 на 130. Для такой печи этот вот такой нужен. Меньше даже не рискуйте, не протянет. Поэтому мы это все делаем, а вы сидите дальше, ждите, пока будет сдача. Так, добрый день, дорогие друзья. Вашему вниманию
Предлагаем к осмотру каминопечь 3 на 3 кирпича. Пока мы ее закрыли до момента появления заказчика, потому что не хотели мы, чтобы заказчик где-то через окна видел, что мы здесь творим. Мы стараемся работать так, чтобы нас не было видно, чтобы никто не видел, что здесь происходит, чтобы это было по концовке как сюрприз, наверное, чтобы было более поприятнее и видеть лицо человека, его либо радость, либо негодование, либо скорбь. Ну вот для этого мы все это и делаем, чтобы был какой-то там, ну, как по мне, так небольшой сюрприз. Пока все закрыто, расскажу вам так вкратце, что из себя представляет данная печка. Это каминопечь 3 на 3 кирпича. За счет того, что размер не самый лучший для данной печи по расположению кирпичей, для того, чтобы швы не мучились, поскольку 3 кирпича в длину на почти на 1,5-2 сантиметра больше, нежели 2 тычка и 2 ложка. Именно для этого мы каждый кирпич снимали на сантиметр в каждом ряду, для того, чтобы минимизировать швы, чтобы швы не сильно плясали. То же самое мы сделали на дымоходе, потому что пятерик самая ужасная раскладка. 2 кирпича ложатся тычком, между ними 1,5-сантиметровые швы. Поэтому также на дымоходе мы все это срезали, чтобы минимизировать швы, чтобы их выделить, чтобы они были примерно одинаково ровные. На данную печь ушло 750 кирпичей красного витебского. Витебский мы срезаем фаски сами, поскольку то, что вам говорят в магазине, что он с фасками, это такой бред, что лучше не слушайте в это. Ушло 100 кирпичей шоколад, по-моему, это был Кирово-Чепецкий шоколадный кирпич. Ушла одна топочная дверца фирмы Везувий 240, хотя Везувий, простите, но стали вы херню какую-то делать, не самое лучшее у вас почему-то стало качество. Но люди хотят такие дверцы, ладно, будем ставить. Может быть, в дальнейшем перейдем на краткие, либо на что-то другое. Ну, пока Везувий. Одна топочная, одна поддувальная, 250 на 130, одна прочистная, 130 на 130, которая находится с этой стороны. Ну, потом, когда снимется ширма, мы покажем. Она находится здесь, то есть все огонь и дымоходы сделаны так, чтобы все собиралось в одном месте, чтобы человек не мучился с сотней кучей прочистных. Поэтому все собирается в одном месте, раз в год открыть, пылесосом вытянуть туда весь шланг и все. Печка без духовки, хотя первоначально она планировалась с духовкой, но решили и мы, и хозяин данного дома, что лучше сделать без духовки. Так, что еще? Одна поворотная задвижка здесь 250 на 130. Именно для такой печи 250 должна быть обязательно. Маленькие не ставьте, она не протянет ее. Каналы в печи сделаны примерно одинакового ширины. Это 2, получается, 120 на 120 и 1 110 центральный. В печи получилось 6 подъемных каналов, 3 опускных. Печка сделана колпакового типа, но с рассечками. Эти рассечки работают как аккумуляторы, которые набирают в себя температуру. Каждый кирпичик, который находится внутри печки, он набирает на себя температуру. И в дальнейшем, когда уже закрыли задвижку, начинает ее аккумулировать и отдавать. Почему печка сделана именно колпакового типа, хотя многие скажут в ролике, что нет, она чисто канальная, это неправда. Мы делаем прогар сантиметр в кирпич, это 6,5 сантиметров, для того, чтобы горячие газы сохранялись сверху, а более холодные, не поднимаясь вверх, не выстужая вашу печку по каналу, уходили сразу же через первую подвертку и напрямую вверх. Это вот так вкратце. Но я думаю, что в ролике вы все это поймете. Что есть такого интересного? Ну, плитой перекрыто 180 шбшкой. И плюс сверху еще один ряд кирпича. Это для того, чтобы сохранить в топке как можно больше температуры, чтобы после прогорания можно было туда вставить чугунок, кастрюльку, пару утятниц, и все это запекалось. Поэтому сейчас мы ждем заказчика, ждем, пока он приедет, сорвет эту вуаль, как с невесты. Все, дожидаемся. Итак, заказчик за дверями. Его просьба была не показывать его лицо, поэтому он будет со спины, будет только его голос. Но прошу, можете заходить. Так, вы заходите с этой стороны, хлопцы, вы обойдите так, чтобы было видно. Короче, в данной ситуации это уже ваше строение. Занавес, мотор срывать. Рви.
А, кредит. О, Да. Произведение искусства. Пару слов. Слов нет, красота. Это надо видеть вживую всегда, даже в интернете, в ТикТоке там и так далее. Это все полная ерунда по сравнению с живым воспроизведением искусства. Так что Вид нравится, да? огромное спасибо, да. Очень красиво. Сережа, наши руки. Поздравляю вас официально с приобретением уже вашей печи. Надеюсь, ваши слова, которые вы говорите, это действительно от сердца, и мы вам Да, сделали сердце. то, что вы хотели, получили Да. тот вид, который вам нравится. Это просто вещь. Нет слов, честно говоря. Вот Спасибо. вживую совсем по-другому все. Сколько я смотрел, я подписался на этих печников там в Белоруссии, на вас. Все это я долго смотрел, выбирал. Ну, блин, вживую совсем все по-другому. Я очень рад. Советую людям делать такие вещи себе в домах, обращаться вот к специалистам, бляха, они там, к ребятам за $500. Так что молодцы, хлопцы. Ну, тогда сейчас будем при вас растапливать, показывать, как что, а уже более за кадром, дабы не затягивать данный ролик, за кадром объясню, как ей пользоваться, как что. Ну, наша задача сейчас ее зажечь, запустить. Она, правда, сырая, но должно все работать. Сейчас вот задвижка открыта. Все. Он уже бумаги взял. Ну, ты же сказал, тут смолячок. Ну, я там смолячок. Блять, пальцы горят. Ну, возьми бумаги. Так, Квадрин, не ругаться. Да. Санька, пока у тебя нажми стоп. И потом, когда он будет разгораться, чтобы я два ролика монтировал одновременно, еще раз запустишься. Все, Санька, запускайся. Ну, каждый кирпич. В руках понянчу называется, да? Даже строители, что тут работают, у меня заходили, смотрели, говорят, ну, люди режут красиво, очень красиво. То бишь, Не тебе все-таки сдавали. Не, мне не рассказали, там просто сказали, что кирпич зарезают красиво. То еще может подкрутить. Ну, это рассказ. Нельзя. И они- Забрали уж. Растапливать ее я советую вот так же. А так, я смотрел, Наложить смолячков, и чтобы первая сырость не собиралась на стекле, вот так вот просто, чтобы сразу обдувало отсюда, потому что сырые дрова, сырая печка, сырая погода, первая сырость будет пытаться сесть на стекло, и когда будет садиться, это будет закапчиваться, поэтому лучше вот оставить такой прогар, чтобы обдувалось. Уже потом будете регулировать именно жалюзи. Ну, пока сделаем так, чтобы она разгорелась. Ну, вроде смолячки нормальные, как сказал Саша. То есть первый дым уже пошел, уже в дом ничего не идет, уже хорошо. Это для тех, кто по-прежнему утверждает и пытается обмануть людей, пытается обмануть заказчиков, говоря, что печку не топите хотя бы там пару месяцев, пускай она сама просыхает. Как только вам это сказали, все, вы должны знать, что номера телефона данного человека уже вы не найдете. Ну это все из жизни, это уже проверено. Поэтому нормально сложенная, правильно сложенная печка, она будет гореть даже при сырости. Ну не знаю, я сейчас открою, может. Ну да, даже так, она уже не выбивает сюда дым. То бишь, если печка нормальная, не надо ее там сушить, просто не топив. Затопите, покажите заказчику, хозяину, что все работает, все горит. Чтобы он лишний раз не переживал, не парился, не думал, что меня там нагрели, надурили. Так, наша задача сейчас дать ей хорошую сразу тягу, чтобы разгорелись быстро дрова, поэтому мы делаем
Базальт. Что базальт, расскажи. Чуть-чуть пальцем. Да. Ну, сразу мокреет. Это ничего страшного. Это суперсил, то бишь это нормально. Он потом затемнеется, да и все. Вот видите, сразу первая сырость остается здесь, поэтому Моментом. нам нужно, чтобы она убралась, чтобы нам был огонь, чтобы мы записали ролик. Гудить? Гудит. Поэтому даем ей хорошую тягу, пускай она раздувается, как мартеновская печь. Даже сейчас вроде не сильно светло, попробую вырубить свет. О, совсем другой эффект. Вот. Поэтому, как видите, печка ваша уже работает, уже можете греться, сидеть, наслаждаться. Всем, кто был с нами, всем, кто смотрит ролики, всем, кто комментирует, кто делится, вам огромное спасибо. Я хочу от себя пожелать, чтобы у каждого в доме было вот такое вот сердце. Пускай оно будет даже сложено не нашими руками, руками другого печника, но хорошего печника. Узнайте, где он работал, узнайте, что он делал, съездите, посмотрите на его работы, пообщайтесь с людьми, которые пользуются печью. Не доверяйте этим обычным ухарям, которые, да, все, давай, не вопрос, там 600-700 долларов мы тебе сейчас забабахаем. Да фига с два. Каждый кирпич проходит через 2, 4, 6, через 6 рук и по нескольку раз, для того, чтобы поделать фаски, для того, чтобы все это подыграть, подогнать, чтобы все было в один уровень, чтобы все вот эти вот элементы, это все ручная работа, не может она стоить, как вам говорят, 500 долларов. У вас только на закупку материала уйдет от 1500, а вы хотите за 500, ну это бред, поэтому не слушайте. Мира, добра, уюта, тепла в каждый дом, крепкого здоровья, и пускай в каждом доме вот такой вот живой огонь бьется, как живое сердце. Всем огромное спасибо. С вами был Артем, Печки-лавочки, ребята за кадром. Всем спасибо.